Бога, верю в Иисуса Христа, верю в жизнь без греха, верю, что Он меня понимает, верю, что мир, только мир, Его сердце пылает. Sometimes we stumble. Это наша Вика, и она решила написать это стихотворение нам. И она также нам всем написала такие листочки «Я тебя люблю». На этой неделе у нас проводился детский лагерь, и к нашему изумлению было где-то 100 детей, которые пришли. И я на полном серьезе могу сказать, что эти дни были одни из самых лучших дней в моей жизни. Я художник-керівник Гоголівського сільського будинку культури. Я працюю в будинку культури 32 роки. Робота мені дуже подобається. І я дуже рада, що в цьому році до нас приїхала молодь з Америки. Ця молодь мені дуже сподобалася. Вони такі виховані. В мене залишилось дуже гарне враження від цієї молоді. Вони допомагають, щоб я їх не попросила, вони допомагають сільському будинку культури. Вони виховані, культурні, дуже гарно вони працюють із нашою молоддю. Вони їх навчають і англійської мови, проводять дуже цікаві ігри із нашою молоддю. Sometimes we lose our grip. Ми вели лагер не по нашим силам, а по Божій руке, по Божій благодаті. И было много-много препятствий, когда мы учили детям, что нужно сделать выбор, личный выбор, служить Богу или жить по-своему, жить в мире. И было много препятствий, было много пьяных людей, которые приходили, кричали, дети падали, ударяли голову. Было много таких случаев, где дьявол реально препятствовал нам, но с Божьей милостью мы молились, и Божья благодать сошла, и много-много детей покаялось, слава Богу. И благодарим, что вы за нас молитесь. Без вас это бы не было бы возможно. Спасибо вам большое. Sometimes a prayer will do. Then we are stronger. Somehow we know we will get through to face the future. Еще приехали на следующий рік сюда. Да, очень-очень сильно, на... чтобы зимой, летом, осенью всегда. Мы хотели, чтобы вы не уезжали. Дети не хотят, чтобы мы уезжали. Мне тут дуже нравится, вы все такие клевые. Я так жду, чтобы вы в следующий год приехали. Я всех дуже сильно люблю. Я хотела, чтобы они до нас приезжали частіше и на більше.